Вы часто отказываетесь от проведения пластических операций? Да, во многих случаях я отказываю, когда я вижу, что запросы пациентки, они несопоставимы с тем результатом, который я могу дать. Хочу именно вот так. Я не буду никогда это делать. Насколько сейчас много непрофессионализма? Я считал себя самым крутым профессионалом, знаете, когда был ассистентом. Случалось ли в вашей практике исправлять работу другого хирурга? Конечно, и это нормально. В одну операцию можно совместить несколько манипуляций. Это хороший подход, я его приветствую, но есть там ряд «но». Спрос на красоту сейчас очень большой. Не может стоить пластическая операция, там очень дешево, да. Задумывались ли вы над походом к пластическому хирургу? Пластическая хирургия, как и любая другая хирургическая процедура, имеет свои «за» и «против». В гостях нашей студии сегодня врач-пластический хирург, хирург-комбустиолог Эльвис Фахриев. Хош келдіңіз. Эльвис Эмиралиевич, скажите, как вы пришли к этой профессии? Как вы ее выбрали? Потому что изначально вы хирург-комбустиолог, насколько я знаю. Да, все верно. Я вот хочу копнуть немного глубже, но на самом деле этот вопрос задают мне очень часто. Школьная скамья, 6 класс конкретно, семейный совет. Мама меня спрашивает: сынок, время летит быстро, нужно задуматься о твоей дальнейшей профессии. Да? Кем бы хотел бы ты стать? Я говорю: мам, я не знаю. Давай поговорим, обсудим. Мама говорит: вот смотри, я в свое время хотел очень стать врачом. Но у меня не получилось ввиду ряда необъективных причин. Она не поступила в Самаркандский медицинский университет, но очень мечтала об этом. Мама у меня филолог, немецкий язык, переводчик, работала по этой профессии. И откуда я попробую? Это 6 класс. И вот с тех пор, не поверите, я о других профессиях не думал. Угу. Вот в 6 классе как бы принял решение. Медико-биологический лицей, медицинский университет, общая хирургия. И вот так пошло-поехало. Вы помните свою первую пластическую операцию? Как это было? И что это было? Да, именно пластическую. Ну, если брать эстетическую пластическую хирургию, то, конечно, помню, это нижняя блефаропластика, причем трансконъюнктивальным методом, без разреза на коже, а через слизистую оболочку глаза. Под общим наркозом она проходила. Длительность, конечно, в 2 раза дольше нашла, чем она сейчас у меня проходит. Ну, конечно, это все запоминается. Кстати, вот на днях буквально пациентка мне писала, там уже по поводу других вопросов своих, там, других знакомых. Вот, конечно, помню. Что касается вообще, в принципе, своей первой операции, она, кстати, тоже относится к пластическим, это пересадка кожи. Я тогда был студентом 3-го курса, 4-го, скорее всего, вот еще. Я работал в ожоговом центре медбратом, и как бы под предводительством своих старших коллег, вот мне доверили выполнить эту операцию, я сделал пересадку кожи. Причем с положительным исходом. Пересадить кожу – это одно, а добиться приживления 100% там, или хотя бы 90-95% – это тоже сложно. Но, слава богу, все прошло вот так хорошо. А если уже брать мою первую операцию, когда я был дипломированным врачом-хирургом, это тоже ожоговый центр, это тяжелейший больной, это санитарная ампутация нижних конечностей. Угу. Да, это 60% глубоких ожогов. Был больной, я тоже его прекрасно помню. Периодически общаемся с его мамой. Ну вот, это 2 санитарные ампутации конечностей. Опять же, я не сам оперировал, рядом стояли опытные врачи. Насколько это морально было тяжело? Было тяжело, я чувствовал большую ответственность, потому что от 1 августа 2015 года я был доктором уже, а 30 июля я был еще медбратом в этом же отделении. Я пришел на работу, мне дали историю болезни от тяжелого больного. Потом заведующая впоследствии мне говорила, что как бы лист это я тебе дала. Я была уверена, что он погибнет. Ну, как бы, чтобы ты знал сходу, где ты будешь работать и как. Да? Ну, к счастью, он выжил, полгода лечился. Тяжело, очень тяжело. Все это, ну, такая у нас работа. Ну да, холодное сердце. Скажите, вот любая, как вы уже сказали, операция хирургическая, и особенно операция эстетическая, хирургическая, это большая ответственность, да, то есть какой будет результат, будет ли доволен пациент. Насколько сейчас много непрофессионализма в этой профессии? Ну, на мой взгляд, непрофессионализм немножко нужно вот разграничить понятия. Вот почему объясню. Потому что профессионалами никто не рождается, да, а ими становится. То есть молодой врач, который только закончил ординатуру, только начинает работать, он не может быть профессионалом. Но он работает, потому что если не начать работать, ты никогда не достигнешь никаких высот, ты не будешь профессионалом. Такие все, в том числе я был,
Я сейчас себя, наверное, не могу назвать профессионалом. Где-то градация, где-то ступенька, когда ты можешь себя назвать профессионалом, я не знаю. Это, наверное, мнение окружающих вот только может судить об этом. Ну вот, судя по тому, как вы это говорите, потому что многие молодые, совсем молодые врачи, которые, как вы говорите, только закончили медуниверситеты, встали там делать вот такие операции, судя по их инстаграму, который сейчас очень популярен, да, они себя восхваляют как и да, представляют публике как мегапрофессиональные врачи, пластические хирурги. Я поэтому говорю, сейчас очень много непрофессиональных врачей, и врачи ли они, не с купленным ли дипломом, или вообще есть ли у них этот диплом, вопрос. И исходя из этого, вот у меня следующий вопрос. Как правильно выбрать врача? То есть, позвольте вернусь немножко назад, да, по поводу профессионализма. Я считал себя самым крутым профессионалом, знаете, когда был ассистентом. Я смотрел, видел, как работает хирург. Никакой ответственности у меня нет. Никакой. Стою, держу крючки, сушу, вроде все понятно. Все. Вот я тогда был самым крутым профессионалом, считал, что я все умею. А когда я начал работать сам, я понял, что я ничего не умею. Вот. То есть это нужно встать сначала и взять на себя эту ответственность. Конечно. Со стороны все легко, но когда ты отвечаешь за все сам, все делаешь сам, это совсем другая история. Вы часто отказываетесь от проведения пластических операций? То есть к вам приходит пациент, вы видите, что целесообразности нет, что необходимости в этой операции нет. Вы его отговариваете, либо беретесь за эту операцию? Я не могу сказать, что часто, но такие, конечно, пациенты бывают. Когда приходят на консультацию, я им отказываю в проведении. Вообще, самая лучшая проведенная операция, это которая не выполнена, тем более пластическая. Да, во многих случаях я отказываю, когда я вижу, что запросы пациентки, они несопоставимы с тем результатом, который я могу дать, да? Или она вот показывает мне, хочу вот блефаропластику сделать, и в то же время показывает мне на бровке, так и говорит, другая операция. Нет, ну вы сделаете так, чтобы было так, ну не получится так, это нужно делать совсем другую операцию. Да? Это подтяжка верхней трети лица, да, это совсем другая история, да. Или приходят тучные люди такие, сделайте мне липосакцию, я хочу похудеть. Липосакция – это операция не для похудения, это операция для подчеркивания контуров тела. То есть, ну вот, нет, уберите максимум, я хочу весить меньше. Ну, пластическая хирургия – это далеко не просто про эстетику, верно? В ней же чаще всего даже бывает необходимость. Пластическая хирургия разделяется на два столпа. Она бывает эстетическая, да, вот в общем понимании, как все думают, пластическая хирургия – это что-то большие груди, там большие толстые губы и так далее и тому подобное. Нет. А основной пласт, собственно, откуда и начала развиваться пластическая хирургия, это ее реконструктивная область. Это реконструктивные пластические операции, да, которые исправляют ошибки там, предыдущих всяких различных травм, врожденных увечий, например, там зайчья губа, волчья пасть, послеожоговые деформации, контрактуры, рубцы. Вот этим занимаются реконструктивные хирурги. Да? Вот сейчас, к сожалению, очень часто все чаще и чаще попадаются больные после рака молочных желез, да, когда удаляется молочная железа, потом все происходит восстановление. Этим занимается реконструктивная пластическая хирургия. Вот ну и после ожогов, соответственно. Да, конечно, конечно. Вот откуда я начал, скажем так, свою профессию пластического хирурга, это реконструкция. Потом постепенно перешел в эстетику, и сейчас 90% моей работы – это эстетическая хирургия. Не знаю, к счастью, не к счастью, ну вот так. А вот вопрос комплексного подхода к операции. То есть сейчас очень многие рекламируют такой вот момент, что в одну операцию можно совместить несколько манипуляций. Да? Там, не знаю, какие именно можно манипуляции делать в одну хирургическую процедуру. Это скажете вы. Насколько это эффективно, безопасно и насколько это целесообразно? Целесообразность есть. Это хороший подход, я его приветствую. Но есть там ряд «но». Да? Начнем с положительных моментов. Хирург должен смотреть на человека в общем, да? То есть на проблему в общем. Если пациентка думает, что у нее, опять же, вернемся к этим векам, что проблема в нависших веках, но проблема там может быть глубже. И, скорее всего, и чаще всего она бывает глубже. То есть верхняя блефаропластика, эндоскопическая подтяжка верхней трети – это уже две операции. Лучше делать одновременно. Если есть показания, если есть согласие пациента. Вот. Опять же, нижняя блефаропластика. Подтяжка средней зоны лица тоже совмещается отлично. Нужно делать так, если есть показания. Шея, нижняя треть лица. Опять же. Но есть один момент безопасности. Общее время наркоза. Есть безопасное время. Это 5-6 часов. Лучше 5 наркоза. Если ты как хирург понимаешь, что ты успеваешь делать все операции, которые тебе нужны за это время, то, пожалуйста. Если нет, то лучше это отложить.
Сегодня очень многие не решаются на пластическую хирургию, на пластическую операцию, аргументируя это тем, что это вредно для здоровья, это опасно. Насколько это опасно и опасно ли? Миф, реальность? Две стороны медали. Значит, перед каждой операцией в нормальной лицензируемой клинике у нормального дипломированного врача пациент проходит полное обследование. Полное обследование здоровья. Предварительно мы эти анализы смотрим совместно с анестезиологом. При полном терапевтическом здоровье мы берем пациента на операцию. Да, перед операцией пациент подписывает согласие на операцию. Это несколько листов А4. Не все читают, но вот призываю читать всем все, что там написано. Любое оперативное вмешательство, любая операция имеет осложнение. Маленькая, 50-минутная, 5-часовая, любая может иметь осложнение. Есть статистика, никуда от нее не убежать. Вот. Если доктор говорит, что я такой крутой, и у меня не бывает осложнений, у меня все довольны, два варианта. Либо он не договаривает, говорит неправду, либо он очень мало оперирует. Ошибки, осложнения есть у всех. Мы такие же люди, как и все. Поэтому говорить, что это безопасная абсолютно процедура, нет. Человек приходит здоровым, хочет себе что-то поменять, стать красивее, ложиться на операционный стол, мы, извините за грубое выражение, берем скальпель и его режем. Поэтому человек должен к этому прийти. Если он действительно этого хочет, он должен взвесить все за и против. Для этого существуют наши консультации. Они приходят к нам, задают нам все вопросы, и мы, бывает, часами разговариваем, стоит ли делать эту операцию, либо не стоит. Но, к счастью, этот процент, слава Всевышнему, он очень низкий. Я имею в виду про осложнения, про вред здоровью и так далее и тому подобное. Поэтому мы работаем. А вот вопрос ожидания реальность. Приходит к вам пациент. Пациентка чаще всего, наверное, показывает фотографию. Хочу именно вот так. Например, это нос. Вы видите по пропорциям лица, что не пойдет ей такой нос. Вы ей пытаетесь отговорить ее от этой операции, либо предложить другую форму носа, например, другую форму ушей, там, подбородка вывести не так как-то. Либо же отказываетесь, либо же беретесь и делаете так, как она сказала, если она категорично хочет именно такой нос. Нет, конечно, если ее желания, ее потребности не соответствуют моим возможностям, моим, скажем так, взглядам эстетики, я не буду никогда это делать. Да? Вот этот вопрос очень актуален для носиков. Я ринопластикой не занимаюсь, к сожалению, опять же, или к счастью. Вот, девчонки действительно приходят, и коллеги рассказывают фотографии инстаграмного носика, хочу вот так. Если врач видит, что не получится это сделать, действительно, то, конечно, нужно отказывать. У вас уже достаточно такой большой наработанный опыт, да, свой. А свои методики есть у вас какие-то, к которым вы пришли и вот которыми вы пользуетесь? Я не могу сказать, что у меня есть именно свои методики, которые я придумал. Наверное, нет. Тем более запатентованных методик у меня точно нет. Но где-то что-то подглядел у коллеги, поехал на учебу, увидел какие-то моменты, этапы в операциях. И в комплексе получается, наверное, в общем, это моя операция, возможно, никто так другой не делал. Вот. Если это уместно, то вот так. Сам, чтобы я что-то там придумал сверхъестественно, конечно, нет. Хотелось бы, конечно, возможно, когда-то я к этому приду, но пока нет. А вот касательно имплантов. Импланты, это навсегда, либо же есть у них срок годности? Есть какой-то определенный промежуток времени, через который их нужно менять? Вы имеете в виду импланты молочных желез? Да, импланты молочных желез. Значит, производитель большими буквами пишет у себя в сопроводительном листе, что он дает пожизненную гарантию на это изделие. Но потом внизу маленькие буковки рекомендации менять каждые 10 лет. 10 лет. Это техническое изделие. Оно не бывает вечным. Ничего в мире вечным не бывает. Вот поэтому рано или поздно имплант нужно будет менять. Вот я своим пациентам на консультациях, которые хотят поставить импланты, установить импланты молочных желез, вот в последнее время начал говорить так, чтобы они понимали. Если у вас была одна операция по имплантации, у вас обязательно будет вторая. Рано или поздно. Через год, через 5, через 20 лет, неизвестно, но она будет. Случалось ли в вашей практике исправлять работу другого хирурга?
исправлять, переделывать, такие понятия немножко мне не нравятся, делать коррекцию, потому что доктор уже сделал операцию на сделанное, это не покрасить, Ну, побелить. исправлять. Давайте говорить, Да, как и есть. да, Исправлять. исправлять, коррегировать. Конечно, и это нормально. И наверняка есть мои пациенты, которые ходят к другим докторам, что-то не нравится. Просто это нормально. В пластической хирургии это абсолютно нормально. Опять же, не бывает врачей, у которых все гладко, четко, красиво. А часто вот такие недовольные недовольные приходят от других коллег ваших? Часто понятие относительно, не часто, но приходит. Приходят. Есть, конечно. Говорят, что сегодня очень большой поток пациентов к хирургам пластическим приходят от косметологов. И все это из-за неправильной работы с филлерами. Насколько это правда? Приходят от косметологов, но чтобы приходили целенаправленно и именно из-за неправильной работы филлеров, это единицы, скажу честно, по крайней мере, в моей практике. Как правило, приходят, говорят: доктор, вот косметологи уже несколько лет пытаются, что-то делают, там подтягивают, подкалывают, но я уже устала, помогала, сейчас не помогает. Тогда большинство именно таких пациентов. Единицы, когда подкололи неправильно, какие-то деформации постфиллерные, я имею в виду в области лица, которые мы потом убираем, да, это инородные тела, исправляем, делаем коррекции. Такие есть, но это единицы. Слава, опять же, Всевышнему, в последнее время очень много грамотных косметологов, образованных, дипломированных именно врачей. Вот, они есть, они прекрасно делают свою работу. И вообще скажу более, что комплайнс работы пластического хирурга и косметолога – это вот идеал. Угу. То есть мы должны работать в паре. Ну, это да. Но я сейчас имела в виду еще такой вопрос не только с работа с филлерами, но и аппараты не сертифицированные, которые вот типа Ультраформера, Морфеуса и так далее могут сжечь там какой-то слой жировой, и образуются какие-то впадины. Вот такое тоже исправлять приходится? Есть такое, конечно. Вот эти все аппаратные методики, подтяжки лица. А опять же, не часто. Вот говорю правду, как есть, по крайней мере, в моей практике. Это не тот поток. Нет, единичный случай, но не бывает. Спрос на красоту сейчас очень большой, и, соответственно, непрофессионализма в этой работе, в этой сфере тоже очень много. Что вы посоветуете людям, которые уже задумались над походом к пластическому хирургу? Как правильно выбрать врача, клинику? На что обращать внимание нужно в первую очередь? На что обращать внимание? В первую очередь это на лицензируемую клинику, которая имеет лицензию по пластической хирургии, потому что за последние годы, там, согласно федеральным законам, не помню каким, но чтобы быть лицензируемой официальной пластической хирургической клиникой, это нужны немалые усилия и финансы прежде всего. Поэтому клиника должна быть лицензируемая. Врач, который там работает, должен иметь диплом, образование пластического хирурга. Это вот в первую очередь. А дальше все индивидуально. Я не думаю, что есть какой-то шаблон, да. Сходите к одному пластическому хирургу на консультацию, к другому, к третьему, и выберите, с кем больше вы чувствуете связанность свою, кому доверить себя. Но сарафанное радио никто не отменял, я думаю, как и все. Вот моя подружка сделала, я тоже пойду к этому доктору. Это работает лучше всего. Угу. Ну да, во все времена. Конечно. Как формируется цена на процедуры, на пластические процедуры? Зависит ли это от клиники, от оборудования, образования врача, всяких технологий каких-то вот? Конечно. Все, что вы перечислили, именно от этого в первую очередь зависит, да, ценовая политика. Она в разных регионах, в разных клиниках, конечно, разнится. Но у нас в Крыму, по крайней мере, насколько я знаю, плюс-минус цены везде одинаковые, опять же, в официальных учреждениях, в клиниках пластической хирургии. Но есть еще немаловажный такой фактор, человеческий, субъективный, когда врач себя ценит, он считает, что он там супер крутой, и он сам выставляет цены. И клиника, как правило, против не идет, потому что это заработок клиники напрямую с этим связан. То есть у врача там много пациентов, очередь, он там разбрендированный, разрекламированный, и он может себе позволить отсеивать пациентов, поднимать цены. Вот. Опять же, если брать другую сторону, не может стоить пластическая операция там очень дешево, да? То есть если везде цена такая, она не может быть на порядок дешевле. Тут стоит задуматься, да? Где она будет проводиться, каким врачом она будет проводиться. Вот. А так все факторы, которые вот вы перечислили, то, что сказал я, в общей сложности формируют цену. Ну, пластическая хирургия – это не дешевое удовольствие на сегодняшний день, верно? Конечно.
Вы хирург уже с хорошим опытом, но постоянно совершенствуете свои профессиональные качества. Для чего это нужно? Медицина, пластическая хирургия не исключение, как и вся наука, она не стоит на месте. Появляются новые методики, новые технологии. Поэтому врач, который стремится совершенствоваться, стремится развиваться в своей профессии, он обязан учиться, как и любой специалист. То есть если ты не будешь учиться, ты будешь стоять на месте, а в дальнейшем вообще деградировать. Поэтому это обязательное условие обучаться. Существуют конгрессы, международные съезды пластических хирургов, врачи, коллеги наши в других регионах, знакомые наши, которые никогда не откажут тебе поприсутствовать у них на операции, поучиться чему-то, взять что-то новое для себя. Учиться нужно, без сомнения. Вот я недавно вернулся из Сингапура. Да, там был Всемирный съезд пластических хирургов. Это невероятное событие мирового масштаба. Там около 100 стран представителей со всего мира, 1500 докладов. Невероятно интересно. Столько нового, ну просто. Привезли много нового, да? Конечно. У кого вы учились? Были ли у вас кумиры в этой сфере? Да, у меня есть учителя, несомненно. Кумиры, не кумиры, я не думаю, что есть какой-то там пластический хирург в мире, что я там поклоняюсь. У меня нет. Учителя, конечно, есть. Первый мой учитель, который мне показал, что такое пластическая хирургия в операционной, именно своими глазами я увидел, это... Мы же фамилии можем называть? Конечно. Это Смирнов Александр Геннадьевич, что очень уважаемый мой доктор, это хирург-анестезиолог также, реконструктивный хирург в ожоговом центре. Но сейчас он, к сожалению, на пенсии. По состоянию здоровья не может выполнять, скажем так, работу по своей специальности. Вот, начал я учиться у него. Вот. Впоследствии это клиника А2Мед, в которой я сейчас работаю. Я там практически 2 года был ассистентом Владимира Александровича Ильина, тоже всем известного пластического хирурга. Вот. И именно там я уже поставил руку, скажем так, вот благодаря работе рядом с ним, за что ему большая благодарность. От чего, кроме навыков самого пластического хирурга, зависит успех операции? В операционной я не один, как оперирующий хирург. У меня есть ассистент, у меня есть операционная сестра, у меня есть служба анестезиологов. Это анестезиолог с анестезисткой и санитарочка, которая самое главное в операционной. То есть вот сколько уже 5-6 человек. От слаженной работы всей этой команды, в том числе, зависит успех операции. Да? А успех конечного результата зависит и от пациента в первую очередь. В том числе, как она проходит реабилитацию, как она соблюдает все наши рекомендации в послеоперационном периоде. Я всегда говорю, вот 70% мы вам сделали, чтобы получить 100, еще осталось 30. Вот эти 30 зависят от вас. В первый месяц особенно, как вы будете соблюдать мои рекомендации, как будете себя вести, что делать, что не делать. Это зависит от вас. Я не вижу, вы находитесь дома, я не могу вас контролировать. Вот в комплексе это вот. И хорошее настроение, позитив должен быть всегда. У нас в операционной всегда играет музыка. Алиса нам помогает в этом. Поэтому мы должны получать удовольствие. Если это все в напряг, конечно, наверное, позитивный настрой самого пациента, да? Это естественно. Çok sağ olunuz. Allah razı olsun. Sağ olunuz. Если вы задумались о походе к пластическому хирургу, подойдите к этому очень внимательно. Будьте здоровы.